Добрый день. Я сейчас говорю с человеком, который моложе меня, но он по военному делу и жизненному пути, я думаю, прошел большую, трудную и неоценимую дорогу. Мой собеседник – комбат одного из батальонов, добровольческих батальонов, который создавался в Киеве, Оболоне. Расскажите, пожалуйста, нашим зрителям Литвы, какой путь прохождения от добровольческого батальона до кадрового подразделения ВСУ? Какие были боевые пути, сложности и победы вашего батальона? Наш батальон формировался на основе 129-го батальона ТРО, который был создан до начала полномасштабной войны. И количество добровольцев было настолько большое, что необходимо было разделять батальоны для качественного управления подразделами. Соответственно, в апреле месяце 22 года был создан 244-й батальон ТРО, в который полностью состоял из тех людей, добровольцев, которые пришли по зову сердца для защиты, прежде всего, Оболони, Киева. Вот. И на основании этого был наказ с создания нашего батальона. И путь начинался защиты Киева, как раз со стороны Оболони, там, где окружная дорога, у нас находились позиции. Мы, в принципе, стояли не на передовой, перед нами стояли войска ЗСУ. Вот. И мы несли службу на блокпостах, мы несли службу на позициях, которые прикрывали наших хлопцев, которые были на передовой, что в случае прорыва противником переднего края мы вступали в бой. То есть найближче до нас был Мощун, который обороняли. Мы также посещали его, очень много зданий было разрушено в этом Мощуне. И там десантники держали очень хорошо оборону, уничтожили очень много техники вражеской, потому что там были каналы, через которые враг наводил переправы и пытался прорваться к Киеву. И вот мы стояли за этими хлопцами, которые были в Мощуне. Вот. После этого нас отправили под Белую Церковь делать вторую линию обороны, чтобы враг не обошел с юга, скажем так. Мы там находились, получается, с апреля по август месяц. В августе месяце мы были выдвинуты на наше, скажем так, первое серьезное боевое задание в Харьковскую область. И мы сначала держали оборону на левой стороне Днепра, чи на правой? Левой стороны Северского Донца. Да, не точно, Северского Донца. И, получается, на одном стороне этого Донца были мы, а на другой стороне был противник. Вот. Постоянно происходили арт-дуэли. Наши минометчики получали первый свой боевой опыт, и мы стреляли по врагу, враг стрелял по нам. То есть таких боев именно как стрелецких не было. А вот артиллерия, мы там пытались их уничтожить, они нас пытались уничтожить. И, в принципе, нам тогда это казалось очень такое долгое время, как будто мы стоим, а оказалось всего лишь там, если мы туда зашли 22 августа, то уже в первых числах сентября мы уже пошли в наступление, то есть наши подразделения наши участвовали в штурме, освобождении населенных пунктов. И в конце концов мы оказались в городе Вовчанск. Так вы в то время были как добровольцы или уже как кадровики?
мы все были добровольцами, но на основании, то есть создан был батальон территориальной обороны, который, то есть сама территориальная оборона была уже как подроздел ЗСУ, то есть как отдельный род войск. То есть как вот есть сухопутка, есть там летчики, авиация, и вот территориальная оборона. В начале своего формирования территориальной обороны смысл сводился к тому, что они защищают свою территорию. То есть вот если мы Оболонский подроздел, то мы где-то вот в районе Киева несем службу, как вот было. Но потом принят был закон, который позволял подроздел территориальной обороны отправлять по всей Украине для защиты, обороны других населенных пунктов. И вот мы как раз отправились в Харьковскую область и участвовали в освобождении этой Харьковской области, когда было наступление, контрнаступление на противника, и оказались в городе Вовчанск. То есть мы практически после подрозделов, которые освобождали, там танковые были подрозделы, которые, и они пошли дальше, то мы заходили первыми в этот город, и мы наводили там порядок, помогали людям там, с продовольствием, там, с вещами какими-то, несли службу на блокпостах, потому что до границы с противником наша ближайшая точка, наша позиция была в километре. Перед нами стояли поля, вот, и по этим полям мы проводили там минования и оборону. То есть мы начинали делать вот оборонительные сооружения все в начале, после наступления. То есть сами копали все, блиндажи обустраивали. Мы там находились в районе 2 месяцев. Я хочу сейчас немножко прервать вас. Вы упомянули Харьков. В медиа распространилась информация, что задержаны генералы и полковник за ненадлежащую защиту, оборону Харькова. Да. Какое ваше мнение вот по этому вопросу? Мое мнение, в принципе, все сводится к нехватке людей. То есть я считаю, что так как, наверное, никто не ожидал, что будет повторное наступление на эти районы, то есть самые боевые подразделы были переведены на горячие участки фронта, и я считаю, тут сама проблема заключалась в том, что людей везде всегда не хватает, оружия не хватает, снарядов не хватает, дронов не хватает. И получается, то количество людей, которое там находилось, оно не смогло физически бы остановить противника. Вот. Я не могу, не находясь там, не будучи там, не могу знать всей ситуации, но я прекрасно понимаю, что у нас горячая фаза шла на Донбассе, в Луганской области, и, соответственно, самые боевые части были переброшены туда, а как раз вот люди, которые находились в Харьковской области, были в меньшинстве, и из-за этого такой получился прорыв. То есть я, находясь, когда мы в Вовчанске находились, у нас был рубеж обороны в районе 20 километров. То есть если по уставу положено там 4,5 километра на батальон, то мы занимали 20 километров. Вот, от Огерцева и до Вовчанских хуторов. Соответственно, я представляю, что бы было, если бы в момент, когда мы там стояли, такая же была ситуация. Я не уверен, что нашими бы силами было бы достаточно остановить противника. Даже на какое-то время. То есть у нас просто бы физически не хватило бы людей. Вот. Поэтому то, что произошло, я не знаю, какое у них было количество людей, какая была у них техника, что их поддерживало. Я знаю, что за нами стояли какие-то подразделы танковые, которые были в резерве, что в случае выступления противника они бы нас подстраховали. Что находилось у тех людей в такой ситуации, я не знаю. Может, танков там и не было, и артиллерии не было. Она вся там была на Донецком напрямку. Поэтому судить я не могу, не знаючи оперативной обстановки на том участке фронта. Я только предполагаю. Какой самый момент, в который вошел в вашу память для крещения, для вашего батальона, в котором вы потеряли много людей?
самое крещение мы прошли в Серебрянском лесе. Это как раз была вторая наша боевой выход под Кременную, Серебрянский лес, где сейчас до сих пор происходят бои, держат там, и я знаю, что Азов там, по-моему, принимает Это какая участие. область? Это, получается, Луганская область. Правильно я же, насколько помню? Луганская область. И это Серебрянское лесничество. Вот там как раз мы стояли вместе с 95-й бригадой десантной, которая с Житомира. Мы находились у них в оперативном підпорядкуванні. Ну, то есть они нами командовали. То есть мы были людьми, которым давали наказы их командиры. И, соответственно, получилась ситуация, что вот в этом Серебрянском лесе начались огромные потери из-за того, что противник штурмовал каждый день по несколько раз позиции. Но я хочу сказать, что несмотря на постоянные обстрелы, практически мы на тех позициях, как зашли в начале, вот так оттуда и выходили. То есть не потеряли позицию? Да, мы, вот, может быть, в метрах 100 где-то откатывались на более удобные позиции, но не дальше. То есть мы как зашли туда вместе с 95-й, там так и выходили с тех позиций. Вот. Но это было такое именно серьезное боевое крещение нашего подроздела, потому что там потери были большие, очень сильные. У нас до этого никогда таких потерь не было. То есть в Овчанске, когда мы в Овчанск заходили, у нас были небольшие потери. Там подорвали на мины, потом с дрона скиды были, человека убило этим скидом. Но для этого нас это все новинки были. Мы как раз, аэророзведка у нас только развивалась и становилась. Вот. Мы вели так же самое с ними артиллерийские дуэли, то есть обстрелы наших позиций. Очень сильная там артиллерии было очень много. Они беспрерывно молотили. Ну, это такие были, без, как сказать, попугать нас. Вот мы со своей стороны тоже их отгоняли от границы, потому что они, когда мы приехали, они практически на границе находились. И город обстреливает. То после того, как мы начали давать им, как говорится, сдачи, они откатились и уже по полям стреляли. То есть прилеты по городу, если были, то я помню, там артиллерийские именно обстрелы были, снаряды, а минометные уже они не доставали, потому что мы их отогнали, и они там по полям молотили. Сейчас я хотел бы вас попросить ответить на один вопрос. Не знаю, ли вы имеете право или хотите на него ответить. В данный момент в каком участке фронта ваш боевой батальон действует? И если вы можете указать, какие есть проблемы и какие вы думаете решения для более серьезной обороны? Мы стоим, скажем так, по-простому, где-то в районе под Бахмутом, в районе Часового Яра. Принимаем участие в обороне населенного пункта, скажем так, Константиновка, то есть... Горячие точки этого дня. Горячие точки этого дня противник регулярно проникает на территорию, на нашу территорию малыми группами. То есть сейчас их основная тактика очень проста. Они отправляют по 2 человека с десятка групп в разные точки, и эти, как бы, кто куда проникнет, то там, получается, они посылают дальше эти точки. И проблема всегда в нехватке людей, нехватке дронов, разведка. Потому что вот сейчас самая большая проблема – это нехватка дронов. Потому что вот наш подроздел за 1 месяц потерял 33 дрона, как ночные, так и дневные. Вот. И, соответственно, разведку производить без дронов невозможно. Люди, которые находятся на позициях, они надеются на разведку, что мы заранее предупредим, что идет противник, чтобы были готовы. Если этой разведки нет, то очень тяжело держать эту оборону. И, соответственно, противник, пользуясь, когда идет туман, просто дроны ничего не видят, молоко сплошное,
И они под это дело просто потихонечку, планомерно, вот этими малыми группами, они не идут в штурмы, они не идут там... Вот когда мы только заходили, были у них попытки техникой, они прорывались, ее останавливали FPV, артиллерией, жгли мы эту технику. Сейчас практически нету такого на нашем участке фронта, что они там колонной какой-то. Последнее то, что было, они там на двухбаге, на каких-то таких чуть ли не кары, которые, гольф-кары, и на мотоциклах. Перед этим была попытка прорыва, тоже они на мотоциклах, группу из 14 мотоциклистов пустили, и мы их просто разматывали вместе с... Мы сейчас стоим с 5-й штурмовой бригадой, и мы их FPV-шками... Бачите. И мы их FPV-шками планомерно, они вот едут, видео даже есть, вот 5-я штурмовая выкладывала, как... Мы просто участие так же самое принимали, FPV догоняют этих мотоциклистов и практически отрывают им головы, они там и ложатся все. То есть ни один не прорвался, все там и погибли. Были обстрелы и FPV, и по ним и кассетные боеприпасы. Вот, все. Вот это их тактика. А атака это основное, это малыми группами вглубь нашей обороны проникают. И когда выявляется, туман уходит, и мы тогда начинаем эти группы искать планомерно. И потом так же самое истреблять их скидами, и FPV-шками, кожанами, вампирами. Вот они зашли в блиндаж, и мы ночью начинаем раздалбывать эти блиндажи, куда они заходят. Вот. Ну, а у нас наша основная проблема – нехватка людей и нехватка вот тех же самых дронов. Вот. Это то, что основные проблемы, которые мы сейчас испытываем. Скажите, пожалуйста, вы долгое время уже знаете противника. Как вы охарактеризовали портрет того, который идет против вас? Это что? Он имеет такую храбрость или под наркотиками, или что-то вроде, потому что, сколько я знаю, они идут так не стесняясь, и не боясь ничего, никакой смерти. Как вы это можете объяснить? У нас были такие предположения, действительно, что они, возможно, перед выходом что-то такое употребляют, потому что они действительно идут. Тут еще сказывается то, что они просто боятся вернуться назад. То есть им, наверное, проще куда-то уйти, спрятаться и сделать вид, что они выполняют боевую задачу. А на самом деле вот они просто идут и просто-напросто их скидами убиваем, они дальше идут от безысходности. У них нет безысходности. Есть, вот мы сейчас на фронте, на таком участке фронта, где как раз работает группа «Ахмат». Вот у них, возможно, опять-таки, мотивация тоже, но они воюют более, скажем так, агрессивно. То есть у них, я не знаю, кто там в этом подразделе находится, потому что там, возможно, это из ДНР, из ЛНР или из России эти люди там, вот, но, возможно, их командиры настраивают именно на штурмы такие, что они наши блиндажи штурмуют агрессивно, вот, а вот другие, которые подразделения, они вот идут, их разматывают скидами, FPV, убивают, они дальше продолжают идти. Кто просачивается, тот просачивается. Вот, мы их потом начинаем искать так же самое. Они где-то все равно там, если где-то в норку залезли, то потом пойдут там пописить там, или еще что-то, или нам скиды. Мы видим, что для них продовольствие какое-то доставляют, и мы тогда их разматываем. Вот. Вот такая сейчас война практически дронов. Вот у нас тоже ситуация недавно была, наши парни выходили, на них скидачи налетали, то мы для того, чтобы сбить, просто шли на таран. У нас вот на канале есть последнее видео, где как раз показано, что там 5 дронов просто противника просто ложились на эти дроны, чтобы наших пацанов защитить, сбивали. Сетками мы их сбивали и просто на таран шли, чтобы наших пацанов спасти. То есть, в принципе,
вы уже упомянули, что у вас нехватка личного состава. Наверное, и во всех родах войск Да. это то же самое. Да, да. Я тоже знаю, что недавно медики, значит, из подразделений авиации перевели в пехоту. Знаю тоже, что большая проблема – это ротация. Вы от 22 года все в армии, и такой в ротации большой или отпуска большого не было. Пополнение, сколько я знаю, бывает через новые бригады. Но сейчас тоже остановили эту структуру и меняется. Как вообще возможно и имеется ли план, как восстановить это, знаете, боевой дух, который был в 22 году? Ну, скажем так, те люди, которые в 22 году пошли по зову сердца, вот они сейчас и остались. Все остальные, которые не пошли, ну, их вот приходится, получается, насколько я понимаю, как бы насильно мобилизовывать. Хотя, согласно Конституции, при такой ситуации все должны самостоятельно прийти, защищать. Да. Вот. Я когда сам сидел вот начало войны, я просто представил, вот, к примеру, что будет, вот я буду сидеть в квартире, ховаться, прятаться, и до какой степени, ну, к примеру, противник зайдет в город, начнет там мародерить, там, постучится тебе в квартиру, ты там, типа, меня нету, взломает твою квартиру, вытащит тебя, выкинет с балкона. Я говорю, так какой смысл тогда бояться, если лучше взять оружие в руки и убить того, кто пытается убить тебя? Ну, это была моя мотивация, потому что я, в принципе, отправил свою семью за границу, чтобы за них не волноваться. И после того, как я их отправил, я взял в руки сброю, оружие и пошел, потому что, где мне прятаться? Поехать во Львов? Ну так до Львова дойдут, оттуда тебя выколупают. Как бы. И сейчас проблема в том, что те люди, которые действительно пришли в 22 году, они просто физически заканчиваются. Все. Они становятся, даже если они живые, то они серьезно поранены. То есть кто-то без ног, кто-то без рук, у кого-то пальцев нету. Уже здоровье не то, просто-напросто они не могут даже бронежилет одеть. У нас проблема в том, что те люди, которые с начала войны, они уже не боездатные практически. Обмеженно придатные, это то есть... Они, по идее, должны там в ТЦК сидеть там, или на узлу зв'язку там, поднимать трубку, или там документы какие-то писать. Вот. А вместо них? А вместо них не приходят люди. Ну, получается, не хотят, я не знаю, защищать, наверное, свою страну. Или что они ждут? Или они думают, что придет Кацап и скажет, ну хорошо, все. А если, может, это самосохранение человека? Знаете, бывает такое чувство, что это мозг не работает, это инстинкт самосохранения человека, чтобы продлить это род свой. Да, но этот человек, который боится, он должен понимать, что когда захватят Украину, то захочет он, не хочет, он пойдет захватывать Прибалтику, он пойдет захватывать Польшу, он не отделается от этого, он не скажет, я в домике, как бы Россия же не остановится на Украине, если она ее захватит, то потом будет Прибалтика, потом будет Польша. Империя, это сущность империи никогда не останавливается. Как только империя перестает расширяться, она сама себя съедает, уничтожает. И, естественно, все прекрасно понимают, что после Украины будет Прибалтика, будет Польша, а там уже где их останавливают, там, где им дают сдачи, вот там они останавливают. Вот Финляндия в Северной войне. Маленькое государство, да, там потеряло какие-то свои территории, но она настолько сильно дала по зубам России, СССР тогда, что уже не было смысла им дальше воевать. Сейчас у них такая же ситуация, что на Украине, которую они хотели захватить за 3 дня, Киев за 3 дня, как они говорят, они уже 3-й год здесь воюют, в Украине. И, соответственно,
мы даем время Польше, Прибалтике, Германии подготовиться к войне. Война неизбежна. Люди в этой России не остановятся никогда. У них просто нет выхода. Только у них начинается мирная жизнь, то чем люди будут заниматься? У них работы нет. У них почему идут вот сейчас войска? Потому что они постоянно понабирали кредитов, и надо за что-то расплачиваться. И вот им говорят, вот мы тебе даем 2 миллиона, и иди убивай украинцев. Я знаю, что было интервью одного, он там, не интервью, а он там беседовал с каким-то украинцем, там чат рулетки или где, когда он говорит, да, мы все прекрасно знаем, мы идем туда за деньгами. Все, говорит, у нас вот сосед пошел, через полгода вернулся с миллионами, купил квартиру, и это, как говорит, эффект выжившего называется. Ну, не в гробу. Да, не в гробу. А есть люди, которые так же самое, женщины, которые просто-напросто выходят замуж за військовослужбовця, чтобы просто получить его гробовые и забыть про него, даже не вспоминать. Все упирается в деньги. Да. У них нет работы, вот тебе работа, иди убивай украинцев. Потом не будет работы, иди убивай прибалтов. Не будет работы, иди убивай поляков. Все. Мы их вот даем время сейчас, украинцы дают время подготовиться всем остальным нациям, сплотиться и быть готовым, что война все равно к ним придет, если мы не уничтожим это государство. А вы как вы думаете, вот это ваш героизм оценивают на Западе? Ну, во-первых, благодаря их помощи Запада, мы как раз и оказываем, то есть началось с нашего героизма, который оценили как раз на Западе, оценили этот героизм, что действительно украинцы умеют воевать, и начали давать нам оружие. Потому что если бы этого героизма бы не было, то, естественно, тебе сказать, ну, все, зачем вам оружие, вы и так сейчас там через неделю проиграете. Мы сейчас вам напихаем это оружие, а потом оружие заберет противник и пойдет этим же оружием против нас. Ну, а так как они увидели героизм украинцев, они оценили его и начали давать и танки, и самолеты, и уже не говоря там про все остальное, снаряды, пушки там. Я считаю, это оценено. Вот. Только вопрос в том, что насколько этого достаточно. Возможно, необходимо больше давать. Возможно, необходимо там не выделять какие-то средства, а непосредственно закупать сброю, оружие. То, что нужно. Да, то, что, вот, допустим, дроны те же самые. Ну, действительно, нехватка сумасшедшая. Мы где только можем. И волонтеры нам помогают, там, и наша бригада 112-я помогает. Вот, даже пятерка, с которой мы воюем, я тоже, когда у нас заканчиваются дроны, обращаюсь, говорю, ну все, мы же как бы тоже в ваших интересах работаем. И они нам помогают. Но этого категорически не хватает. Вот, у нас, получается, сейчас экипажи тоже недавно потеряли тоже людей, КАП прилетел. Все, пилоты, они, когда находят наши аэродромы, там, где пилоты, они не успокаиваются, пока его не разбирают, потому что они прекрасно понимают, эффективность наша настолько высокая в скидачах, которые сбросы делают с дронов, что это их приоритетная цель. То есть их не важно, там, пехотинец, который сидит в окопе, а надо найти пилота, убить его, и тогда ему будет проще продвигаться вперед. Вот это их основная цель. И вот у нас, в принципе, была бы вообще возможность, то у нас мы наделали бы пилотов как можно больше и как можно меньше пехоты. Потому что, чтобы дойти до пехотинца, ему еще надо врагу дойти до него. А как раз дроны не позволяют дойти. И, соответственно, мы практически за вот наше время пехотинец не так много убил противника, как дроны. Ну да, это не так много. Война дронов. Да, в разы. Даже не хочу просто количество озвучивать, но раз в 10 дроны убили больше противника, чем пехота. Раз в 10. Соответственно, чем больше экипажей, чем больше дронов, тем больше мы наносим врагу урона. Потому что они, да, действительно идут вот этими с потухшими глазами, вперед, уничтожили. Чем больше мы их уничтожим на подходе, тогда пехоте вообще не надо будет ни по кому стрелять просто.
Если можно, хочу перейти на более такой, скажем, сложный вопрос. Настанет время, когда горячая фаза войны что-то будет заканчиваться. Или потом будет какой-то договор. После этого те люди, которые сейчас оружием воюют, 3 года, наверное, скажем, у них уже психологические состояния очень сложные. И они возвращаются в гражданскую жизнь. Читал, что президент Дуда вот этот период назвал очень сложным. То есть адаптация военного, бывшего в боях, опять перейти в гражданскую жизнь. Как вы человек, который сейчас в военное время и до этого был гражданским, в своем будущем видите эти последствия того человека, который сейчас измученный, опять возвращается к семье, например. Могут быть ли какие проблемы, и как эти проблемы решать? Нужно, я думаю, думать про это уже сейчас. Да, у меня вот просто элементарный пример. Мой друг, который так же самое, я за ним пришел в этот подроздел как раз, и он сейчас уволился по здоровью, он инвалид после войны. Он еще участвовал в АТО, в Песках воевал. Потом он самый первый, скажем так, пришел во время войны. То есть он практически ночью уже шел, то есть под утро, шел уже записываться как раз в ТРО, в этот 129-й батальон Оболонский, который был первый. И сейчас он уволился, уже где-то прошло, может, полгода. Он вообще производит кожаные изделия, самостоятельно на себя работает. Также он там собирает по индейской там методологии учачоли, племени учачоли, делает там бисер, эти фигурки всякие. Вот. И вот мы буквально с ним позавчера разговаривали, он страдает от того, что он ушел из армии. Он страдает, он считает себя, как бы, что он предатель, что вот он ушел, а он мог же еще дальше служить. Он говорит, возьми меня обратно. Я говорю, Андрей, оставайся, занимайся своим делом, как бы мы без тебя справимся. Спасибо, что ты... Вот. И он переживает. Он считает, что он там что-то не доделал, что он мог больше сделать. Вот. А когда закончится война, я, честно говоря, с ужасом начинаю думать, когда она закончится, скажем так, на мирных договорах, то первое, я думаю о том, что сколько людей будет возвращаться в мирную жизнь, а второе, я думаю, когда будет следующая фаза войны. И что делать этим людям? Да, вот сейчас мы заключим мирное соглашение с Россией, все разойдутся по домам. Это одна проблема. Но через сколько лет начнется следующая война с Россией? Через сколько? Год, два? Сколько нам дадут времени? И это вот я слышал, высказывание одного военного тоже. Он говорит, если мы не уничтожим Россию, а заключим мирное соглашение, я просто-напросто соберу манатки, свою семью и уеду за границу. А как вы представляете себе вот то, что он сказал? Уничтожить Россию. Какой смысл? Какой результат, по-вашему? По-моему, результат должен быть распад России на отдельные части. Потому что вообще формирование России, она была сформирована за счет захвата других территорий. Татарстан какое отношение имеет к России? Чукотка какое отношение к России имеет? И Кавказ. Кавказ завоевывали, пока просто не купили всех этих князьков. Они воевали там сколько лет. Вот. И вот эти все государства, когда станет Татарстан, там, та же самая Чечня станет отдельным государством, там, Чукотка себе будет спокойно жить, у них не будет тогда смысла с кем-то воевать, потому что они будут заниматься своей страной, своими проблемами, своим народом. А если вся твоя страна – это захваченные территории, то, соответственно, что дальше делать надо? Захватывать еще территории. У них Дальний Восток не освоен, там на 1000 километров нет населенных пунктов. Зачем им еще территория? Зачем? Что они с ней делать будут?
Ну, как знаете, я думаю, царская Россия была вот такое государство, что не хватало еще нового влияния мира. Ну, так это Путин завидел вот этой славе. Мы прервались на несколько минут, потому что был вызов, оперативный вызов, и мы не записали все это в целях безопасности. Сейчас продолжаем. Я знаю, что за храбрым командиром идут все подчиненные. Сколько уже общался с вашими подчиненными, они очень ценят вас, они за вами будут идти. И я хочу подарить от нашей группы вот такие окопные свечи, что окопные свечи помогли вам во всех моментах, знаете, и когда будет трудно, и когда будет светло, и чтобы была надежда на то, что мы встретимся еще не один раз, и когда вы говорите, встретимся особенно тогда, когда Россия как такого большого государства, может, и не станет, и все будем радоваться мирным небом. Спасибо вам. Еще раз хотелось бы пожелать вам и нашим еще зрителям представьтесь. Может, я забыл сначала вас представить. Да, майор Мартыненко Максим Владимирович. Кстати, родился я в городе Владивостоке, Россия. А мой товарищ, оператор, тоже недалеко там жил. Да. Вот. Спасибо вам. Берегите себя. Обязательно. Дякую. Спасибо вам. Дякую. Да.